Привет, сегодня я буду показывать, как сделать кошелек, кто это не умеет, смотрите. Берем, складываем лист пополам. Разворачиваем. Складываем по-другому пополам. Разворачиваем полностью. Делаем как у самолетика, такую штучку вот так вот сгибаем. И у всех сторон так. У этой и переворачиваем также на этой делаем. Теперь берем, делаем вот этих штучек, вот так вот берем ее, вкладываем, отгибаем ее. Вот так вот делаем. Отгибаем. Берем и также следующую делаем. Теперь берем и делаем посерединке. Где вот у нас линия посерединке, вот у нас здесь линия посерединке, сюда вот так сгибаете, и все вот так вот. И также на второй стороне. Теперь берете, переворачиваете, у вас вот так вот получилось, на другую сторону переворачиваете и делаете дно. Вот так вот складываете просто. Да, вот так вот складываете. И на второй также стороне. Все, ваш кошелек готов. Просто вот так сделайте все. Открывайте. Смотрите, а там внутри есть еще крышечка специальная. Кошелек готов. Там 2 отверстия должно быть. Всем до свидания, всем пока.